это да. Вот это я понимаю, помыть. Это я понимаю, чувак, у меня Nissan Juke помнит. Пожалуйста. В туалет хочу, блядь. Вот этот человек у меня Nissan Juke помнит. Можно химия, а просто это улица, я экономику. Осушить как где. Хуя себе, блядь. Где нахуй? Смотри, видишь? Ступенька первая это. Крендель. Что делаешь? По идее, сюда вот вода скапливается, потому что скорее всего в асфальтовый уклон сделан, и он должен на всю решетку стекать все. А потом здесь соединили вот это. По идее, и поэтому столько